скажу. Люби свою страну не только когда ей бывает плохо. И будь сопричастен всегда, не делай вид, что тебе похуй. Заработал, умей поделиться, ведь ты помнишь, на столе хлебные крохи. И в городской суматохе, помни, именно ты герой этой эпохи. Каешь тех, кто берет взятки сам, превысив, кормишь гайца сам. Прячешься под балаклаву, чтобы было не видно лица. Это детсад, если что, хвататься за 9 граммов свинца. И в 30 дров наломать.